BMW X3 2.0 дизель. Проблема в биении руля. Ну, сейчас подтянуто. Мы подтянули вчера. А проблема вообще в рейке, у них слабость. Рулевая рейка стоит у них электрическая. Вот она. Да, вы ее видите. Вот она. Вот этот мотор тоже у него. Вот эта гайка, гаечка вот эта, это подтягивает рейку. Там расшатывает пластиковые втулки. Сейчас мы все это выкрутим и покажу, как можно реанимировать. Ну, правда, не на очень долго, но можно реанимировать. Еще слабость на этих машинах. Вот такая фигня вот. Называется, поменяли крышку клапанную. Не знаю, сказали, новая прокладка. Но там жопа, там все в масло гонит с нее, что. Еще была проблема на этой машине, лямбда-зон меняли. Большой датчик, большой. С левой стороны который. Ну а так вроде машина хорошая. 2010 год. Друзья, вывернул эту гаечку. Такую, да? Вот на эти, видите, два звена намазанные фиксатором резьбы. Обязательно это все почистим. Нужно будет намазать фиксатором. Головка у нас Е20. И вот причина, пока еще, так сказать, что можно решить. Видите, зеленая пружиночка такая стоит у нас. Сейчас мы ее вынем. Вынем каблук. Там каблук стоит еще. И между пружиной, вот где вот она упорно, мы сюда положим с вами гравер на 10. Идеально входит, только выровняем его сначала. Пружина теряет свою жесткость со временем. Так, снял башмак. Вот это называется башмак. Сюда ставится вот эта пружинка. И, соответственно, подпирается вот этой гайкой. Да? Вот так вот выглядит. Смотрите. Пружина теряет свое свойство со временем. Когда мы зажимаем гайку, получается, мы очень плотно его поддавливаем, и оно не имеет свойства уже туда-сюда играть. То есть мы положим сюда гравер. Ну, так сказать, ездить можно будет. И причем очень долго. Как там выглядит? Ну, не знаю, сейчас посмотрим. О. Видите, да? Вот туда башмак. Сейчас мы смазки туда набьем, соответственно. Гравер на 10 берем. Ну, на 8 не заходит. На 10 берем гравер. Стандартный. Зажимаем в тиски. Выпрямляем. Как раз просто толщина подходит. Выпрямили гравер. И сюда он заходит идеально. Ставим его туда по размеру пружинки. И надеваем пружинку сверху. Все. Значит, удалили старый фиксатор. Вот. Он застыл уже такой, знаете. Специальная канавка здесь есть в этой гаечке. И
и наносим фиксатор для резьбовых соединений, который для разборных. Есть для неразборных, а есть для разборных. Наносим для разборных. Сейчас все обезжирим, подготовим. Ну, все, можно закручивать. Сейчас мы еще посканируем его. Если вам будет интересно, то пишите в комментариях, сделаю обзор на эту диагностику. Она у меня уже полгода. Вещь хорошая. Мне нравится. Подключается она по Bluetooth. Сюда есть очень много переходников для разных машин, фуры. Любые машины, начиная там с 92-го, по-моему, 91-го года. То бишь ОБД, ОБД-1, ОБД-2. Разъемы там любые вообще. Прицепа проверять. Сейчас мы еще другanu проверим машинку. Бесплатно, конечно же, ну, друган. Вообще все работаете бесплатно. Потому что это дружище мой. А проблема основная была. Вот берешь и такие тук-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 тук. У них вот эти рейки электрические, это я не знаю там. Я бы руки вырвал, кто ее придумал. Там такие пластмассовые втулки стоят на направляющих. А принцип рейки как у Жигулей. Вот так стоит червяк и вот так стоит червяк. Рейка сама так, червяк стоит так. И стоит гайка, что мы с вами выкручивали, которая может поджаться. Рейка сама стоит бешеных денег. Есть ремкомплекты до них. Вот это вот зелененькая пружинка, там еще колечко. Еще, по-моему, 2 кольца этих уплотнительных. Так, что у нас по Вадиму? Сейчас мы посмотрим с вами. Ну, я ему поудалял, тут еще у него были ошибки. Но вот это так у нас и осталось. Вот эта ошибочка у нас так и осталась. Блок Junction Box якийсь. Я не знаю, что это такое, друзья. Ну, мы сейчас посмотрим с вами, что это такое. А машина, я ошибся, друзья. Не F15, а F25. Читать коды еще раз. Не-не-не, читать. Я не то нажал, друзья, извиняйте. Вот, пишут там. Датчик АУК якийсь. Внутренняя неисправность датчика. Код ошибки. Я так понимаю, как у всех немцев, P это моторный отсек, C это салонный отсек. Ну и поэтому можно по сути попробовать нажать, и так интернет у нас подключен, может быть даже что-то и высветится нам. Можно посмотреть с вами. Сейчас посмотрим. Датчик загрязнения воздуха. Все, понятно. Все, я... Так, друзья, я закрутил, все, протер. Закручиваем до упора и 90 градусов возвращаем назад. Не сильно, не тянем, не надо тут, я не знаю, там с воротками. Просто закручиваем до упора, 90 градусов назад и руля на незаведенной машине, на заглушенной. Просто подергайте, прокатитесь потом. Все должно быть хорошо. Взял нового работника себе. Не отходит. И под капот лезет, и везде лезет. Алиса. Ну что ты? Что такое? Что ты, морда? Что такое? Сядь, сиди. Мне всю